Добрейший вечерочек, друзья! С вами снова я, Royal Express. И сегодня я вам покажу реакцию событий камин в Minecraft Pocket Edition. В доме он будет вот такой выглядеть. Наверху будет вот такой дымовой. Итак, приступим к разработке камина. Для этого нам будет нужно адский камень, огнево и булыжник. Итак, приступим. Впервые мы берем адский камень и кладем 3 блока строим. Вот так. Далее мы кладем еще 3 блока вверх. Вот таким образом. И открываем и все. Делайте, как я наведу. Далее мы приходим вниз и ломаем 2 блока под свой вниз. Какой вы хотите стороны. Вот так. И ломаем все вниз. Кладем адский камень. Вот так. У нас такое выходит. Далее мы берем булыжник и кладем вот таким образом, как я. Вот что у нас получилось. Далее мы просто зажигаем. Видите, как у нас темно. Как мы подождем, но мы очень светло. Вот. И вот это все. Вы еще можете построить дом. Такой, как у меня. Вон. Не только вот до этого. До этого, там, где начинается камин. Вот как-то. Так, я покажу сейчас. Ну, как-то так. И еще потом. Тут еще такой. И вот так. Такая стена. Она будет ширше. Короче, вы поняли. Еще я хочу вас предупредить, что с 1 травня у нас начнется выживание в Minecraft Pocket Edition. У нас будет всего 15 серий. Всем пока. Кому понравилось видео, ставьте большой палец вверх. Кому не понравилось, ставьте дизлайк. У нас все по-честному. А ваши оценки для меня очень и очень важны. Подписывайтесь и не забудьте подписаться на мой канал. Всем пока.